Всем привет! С вами снова Валерий Валки и снова разговор о ветряках. Значит, на этой матче это уже не первый ветряк, видео это уже тоже не первое. Значит, об этом ветряке я рассказывал в предыдущих видео. Это аксиальный ветрогенератор, полностью все пластиковое, ну кроме магнитов, естественно. Значит, сегодня, что можно сказать, сегодня 12 марта 2015 год, погода так себе, срывается дождик, покуда тишина и покой, ставим на эту мачту новый ветрячок. Помогает мне Богдан. Всем привет. Это Богдан, и с нами также еще овчарка Бас. Помощник, без него никак. Винт полностью стеклопластиковый. Удобство в том, что винт можно собрать отдельно и просто закрепить на вал этого генератора. Здесь есть метки. Мы по метках это все совмещаем. Вот так. Вот так. Все это закрутим. Так, и осталось закрепить шапку. Метки. Вот метка. Вот так. Все. Вот так. Все. Так, вот такой вот ветрячок. Защита ветряка от ураганного ветра по системе Eclipse, то есть увод ветроголовки боковым давлением на винт. Лопасти, как я уже говорил, стеклопластик, все самодельное. Номинальная мощность ветряка 500 Вт. Что он выдаст, посмотрим. В данный момент ветра нет, тишина, срывается дождик. Значит, как я говорил, провода вывел наружу для удобства крепления. То есть вот плюсик под болтик, минусик сразу под болтик крепления флянца. Все, пробуем поднимать. Значит, как обычно, самый интересный момент, то есть момент подъема. Моя фотокамера Sony, ушла в сонный режим, то есть сел аккумулятор, и потому показать, как я ее поднимал, не получилось. Это все было на предыдущих видео. А теперь о самом интересном. Значит, этот мой фотоаппарат, фотокамера, из-за дискретности не может показать, как вращается генератор. Слышим его работу генератора. Шум от винта, как шум от большого вентилятора. И вот внизу смотрим, как вращается нанометр, как вращается винт. И что самое интересное, что ветра, я бы сказал, наверное, что вообще нет. Вот я специально поднялся
на летний душ, то есть повыше к Богу, чтобы вот заснять ветер. Вот мы пытаемся, вот наш, сейчас вот если поймаю, ну вот стоит, вот мой аненометр, вот там 1,5, 1,4, 0,9. Вот это такие показания. Ну, вот, ветряк работает. Вот чем хорош аксиальный генератор, такое впечатление, что он вращается от сквозняка. То есть вот все, остановился аненометр, а ветряк-то вращается. Хотя аненометр там довольно как бы чувствительный. Ну вот мы смотрим, здесь 0,3, 0, ну вот 1, 0,8 метров, вот. Если видно показания. Вот 1. Ну вот сейчас стиль. То есть вот могу показать деревья. Вот верхушечки. Ну хотя бы шелохнулось что-нибудь. То есть тишина полная. Ну я даже вот фотоаппарат поднял. Если бы был ветер, вы бы слышали. Ну вот начинает набирать. То есть малейший порыв, и ветряк мгновенно уходит в работу. То есть при ветре буквально 2 метра в секунду, я не знаю, он уже, ну раз вот сейчас слышно гул генератора, это где-то уже 1,5 ампера он выдает. То есть и это при том, что ветра нет. Но это я даже не знаю, это разве ветер? Вот 1,5 метра, 1,6, вот на 2 метрах сразу ветряк. О, 3 метра был порывчик. Вот понаблюдаем, как он работает. То есть все, ветра сейчас вообще нету. Аненометр вот еле-еле. И сейчас как бы любой маленький порыв, и он сразу срывается. Ракурс, конечно, неудобный. Ну, извините, летний душ у меня в этом месте стоит. То есть я его не могу переставить. Я и так как бы поднялся, то есть своим фотокамерой своей снимаю как могу. Ну вот, ушел ветряк. И это при том, что ветра как бы, я бы сказал, это не ветер. 1,5 метра это не ветер. Уже как бы есть хорошим тоном. Если ставим ветряк и нет ветра, то это как бы хороший признак того, что этот ветряк будет работать. Сегодня второй день работы ветрогенератора. Ветер сегодня как бы немного поднялся. Значит, как бы нестабильный, порывами. Ну, в очень кратковременных порывах я видел даже до 7 метров доходило. Значит, об этом ветряке. Значит, аксиальный ветрогенератор. Довольно удачная конструкция. Лопасти тоже получились довольно удачные. Лопасти сделаны по расчетам Сергея Корнелюка. То есть этими расчетами вполне можно пользоваться. Как слышим, шума от лопастей, ну, как от работающего домашнего вентилятора, ну, при очень больших оборотах, ну, как бы как шум дождя. Больше слышно гул генератора. А самого шума лопастей, ну, то есть нет ни свиста, ни каких-то там, то есть, ну, как бы шум такой, приятный шум. Просто шум воздуха, порыв ветра небольшой. Ну, внизу вращается аненометр.
ветряк пытается уходить немного в защиту. На этом пока все. Всем удачи. Подписывайтесь на мой канал. Ставим палец вверх, кому понравилось. Кому не понравилось, палец вниз. До новых видео. Пока.